Девочки, всем привет! Вы на канале Таро Клуб Марго. Давайте посмотрим сегодня. Я его называю такой полусерьезный, полушуточный расклад. Ну, это там, где стучит, гремит. Стучит, девочки. Ну, смотрите, тут что-то связанное с детьми, да, может быть, вы боитесь, что вам одной придется решать какую-то проблему, может, денежную, может, еще какую-то, да. Здесь на детей нужны будут денежки. Всем на разные цели, да, ну, скорее всего, для деток. Скорее всего, тут для деток так получается. И у вас страх, что вам придется одной решать. Здесь придет вам помощь откуда-то, может, совершенно нежданно и негаданно. Потому что шестерка пентаклей. Вы получите эту помощь, девочки. Гремит. Девочки, вы тут, смотрите, есть какая-то тайна, что-то скрытое от вас. Вы скоро получите известие об этом. Оно по-любому как-то повлияет на ваше будущее. Либо вы будете после этого известия знать и понимать, как вам дальше действовать. Девочки, вы пока не знаете... Так, свеча сейчас потухнет. Ну что ты, милая, что ты... Ну все, девочки. Не знаю, там еще много воска. Почему она потухла, не знаю. Сейчас зажжем другую, не переживайте. Тут знаете еще, как может проиграться? Как то, что вы узнаете какую-то тайну, да, известие получите о тайне, и будете знать, как вам действовать дальше. Либо эта тайна, раскрытие этой тайны повлияет на ваше будущее. Либо еще, если уж, ну тут давайте такой вариант тоже затронем, да. Если ваш мужчина есть, у него другая женщина, то вы скоро что-то об этом узнаете, и это позволит вам как-то тоже выстраивать свое будущее. Даже не столько планировать, да, сколько уже действовать для своего будущего. Ну или в будущем вы будете понимать, как вам надо дальше действовать. Дверь откроет. Девочки, ну что я сделаю? Так карты вышли. Дверь откроет ваш любимый король, который в кубковых энергиях ходил куда-то по девятку кубков, девочки, пошел на поиски, пошел девятки кубков где-то. У кого-то просто засинячил, да, где-то там, не знаю, может, в загуле в каком-то был еще что-то, да. Теперь приходит вот он к вам на порог, дверь открывает. Пустите меня обратно. Все, я наелся, я напился, я присытился. Это может быть как про отношения с другой женщиной, может здесь даже как-то все это связано, девочки. Ну вот он. Дети ему рады, если актуально, если есть дети, и там внуки, да, как бы все ему рады. Вот я такой засранец, любите меня, любите, и все тут. Все, наелся, присытился. Ну и сердце ваше успокоит, что... Ну, во-первых, девочки, вы уже неоднократно протягивали руку этому своему товарищу, да, принимая его, спасая его, помогая ему, выслушивая его, там, понимая его. Ну, здесь вроде как он обещает, что все, он успокоился, он перестает, допустим, пить, если пил, да, что он выходит на новую работу, может, он это и праздновал, там, кто его знает. Вот, что все у него там, революция в голове закончилась, что он нормально жить начинает.
Поверь мне, говорит он еще раз. Ты можешь на меня надеяться, говорит он. Я начинаю жизнь с чистого листа. Ну, здесь, девочки, с одной стороны, вы как-то победили его поведение, его обманы, вот эту 7 мечей, с которой он живет, да. А с другой стороны, ну, стали еще сильнее. То есть, если вы его вызволили там из какого-то, я не знаю, тлена, то вот он возвращается здесь, и вы здесь чувствуете себя победителем, хотя и уставший, конечно. Здесь, видите, карта силы какая. Здесь женщина в инвалидной коляске, но она не теряет оптимизма. Тут собака рядом с ней. Ну да, здесь вы как императрица, да, то есть пока вот на данный момент вы будете считать, что вы победили, что ваша любовь победила, что вы вытащили из каких-то передряг, что он одумался, осознал. Ну вот здесь вот так вот как-то. А если как-то еще по-другому? Девочки, здесь кто-то чистки сделал. Если мужчина был в других отношениях, кто-то сделал чистки. Кто-то из вас все-таки мужчину очистили от скверны. Он сказал, больше я туда не хочу. То есть все равно в любом случае ваш этот вот товарищ, да, вот этот вот, он в любом случае здесь возвращается. Тем ваше сердце успокоится. Что тут еще? Ну да, король пентаклей. Возвращается ваш блудный император. Возвращается в семью, девочки. Все, он закончил с дьяволом. Ну, надолго нет. Наверное, следующие расклады покажут. Все, девочки, всем пока.